Меня слишком много во мне. Меня слишком много во мне. Источники вот моих текут из неизвестности в никуда. Я распята на перекрестке миров. Реки горного мира текут сквозь меня, не встречая преград и запрут. Закручивают водовороты, фонтанируя страстью и идеями. Бывшие заторы и плотины разбиты, размыты силой потока воды. Эгегей, мое физическое тело поет от радости, когда радужная форель тяжело пробирается вверх по радужным ручьям. Эгегей, душа моя становится зрительницей и участницей этих стихийных метаморфоз. Ей недостаточно видеть, ей нужно звучать. Она вибрирует в унисон и звенит вместе с птицами, вместе с ручьями, гремит вместе с грозами и штормами, воет созвучно влюбленным волкам, шелестит камышами в крыльях бабочек и стрекоз. Она поет своим собственным голосом, входя в небесные хоры. Меня так много, что мне бы разобраться с собой, своими горами и громами, молниями и вулканами, руслами рек и ручьев, отделить небесную твердь от земной, нарисовать карту и загрузить навигатор. И я перестану бояться этого слишком, а ты перестанешь бояться этого много. Меня слишком много во мне.